Всем привет! Хочу рассказать вам про автомобиль Haval Jolion. Значит, машину я купил в 25 году, в феврале месяце. Пробег сейчас 7498 километров. Вот. Буквально, значит, недавно у меня появилась проблема. Вот при повороте руля влево-вправо был стук в рулевой части. Где-то вот, ну, снизу. В общем, обратился я по гарантии к официальному дилеру. Вот, значит, официальный дилер мне говорит, ну, конкретно мастер-приемщик говорит, что это нормально, что это тепловой зазор, это так должно быть, это даже на новых машинах. Вот, то мы проверили, на новой машине такого нету. Вот. Ну, значит, с боем мы поменяли эту рулевую колонку с горя пополам. Вот, как бы думал, что все хорошо, но на самом деле не совсем. Чтобы вы понимали, в этой комплектации есть функция вылета руля. Вот. Но после замены рулевого вала и рулевой колонки, вот я опускаю рычаг, вот, есть регулировка по высоте. Все здорово, мне нравится. Стук руля ушел, но появилась другая проблема. Нету вылета руля ни вперед, ни назад. То есть, ну, как бы вот так вот. Ну, что вот, пришлось снова обратиться. Буквально на следующий день я поехал, сообщил им о проблеме. Естественно, они за голову взялись, как так, 2 раза запчасть сломалась. Ну, не сломалась, может быть, а на второй раз. Может, такую и поставили ее. Вот. Ну, в общем-то, ситуация неприятная. И так что, ребята, когда будете менять рулевую колонку и рулевой вал по гарантии, обращайте на это внимание. Вот, потому что когда подпишете вы акт выполненных работ, то там будет опять целая проблема, чтобы вам заменили вот эту рулевую колонку, рулевой вал. Вот, поэтому сначала проверяете машину после ремонта, а потом уже подписываете документ. Не забывайте об этом. Также, конечно же, у меня есть еще одна проблема на этой машине. Вот, о ней я чуть попозже вам расскажу обязательно. И вообще, в принципе, ну, как бы собираюсь об этой машине многое что рассказать. Вот, для будущих владельцев данного автомобиля. Вот, так что ждем.